Сьогодні, 27.04.2016 года ми прибули в очередной раз в жахневе районний отдел поліції для вияснення, почему чому не регистрируются заявлення про кримінальні правопорушення, скєні судею колочко та скєні, які скоюються постійно підприємством житлаком. Центрі правопорушення скоюються в в, в місті кривому розі взагалі кругом, тобто. В судебных процессах обратно же ж, управлением данная компания не имеет права заниматься. У них нет разрешительной документации и так далее и тому подобное. Мы подавали про криминальные правопорушения до журнального района в отделу полиции еще 26.02.2016 года. по Про криминальные криминальный злочины, которые были скоены в судовом заседании... Судді, судді, суддею Жовтневого районного суду Колочко Оксаною Володимирівною та підприємством е, Житлоконцентр, які фактично е, підробили документи документи Криворізького міського виконкому та надали е, ці підроблені документи до суду. А суддя Колочко, змовившись з підприємством, долучило е, долучила до, е, до цивільної справи е, дані дані не Алежні документи, підроблені документи. Ми заявили 26 числа про кримінальний злочин, 4-го числа сторона процесу заявляла. Також відомості взагалі не вносяться до ЄРДР. Не вносяться відомості керівництвом жовтневого відділу поліції. Ми приїхали вже Ми приїхали. 18.04. То есть в этом месяце приехали задавать вопросы, почему не вносятся, абсолютно игнорируются наши заявы и не рассматриваются, где есть э, э, нарушение законодательства, криминального зак кодекса э, со стороны су судей и предприятия Житлоком Центр. Э, по статьям 375 криминального кодекса Украины, 358 криминального кодекса Украины, а также э, 202 статьи Криминального кодекса Украины. Но на наши, на наши обращения абсолютно никак руководство не реагирует просто игнорируется полностью законодательство руководством Жовтнева в полиции, полиции места Кривого Рога. И получается, по факту расследований не ведется и никто ничего не собирается делать. 18 мы поняли, что, что никто даже на судью не будет открывать и открывать проваджения, и житлаком центр также шедет. идет. Это коррупционное Вилкуловское предприятие, которое работает на рынке Кривого Рога по управлению богатоквартирными будинками. Ну, получается, мы подали новые идентичные заявы, кто был свидетелями данного преступления. И мы, как громадяны, подаем и наступные заявы. Три заявы поступило 18.04. Э, Сегодня мы приехали, и получается, по факту, обратно же, они не могут нам вразумительного ответа надать, дают какие-то отписки. Отписки вообще э, тоже с нарушениями. Нету ни номеров, ни э, какого числа. Кто рассматривал заявы э, про криминал? правопорушения. То есть э, конкретно никто ничего не делает, а э, Жопневый район видел полиции просто нарушает закон э, целенаправленно, э, скорее всего по по какой-то по коррупционной по э, по какой-то заинтересованной такой схеме, они просто игнорируют и расследуют то, что им нужно, открывают только те заявления, которые, которые в их интересах, так сказать, и все. То есть ничего не происходит, но мы будем все равно в любом случае держать вас в курсе, будем подавать обратно. Сегодня выезжаем в Генеральную прокуратуру Украины, подаем данные, заявления о данных правонарушениях именно работниками Жовнева районного отдела полиции. Также сама подадим в антикоррупционное бюро, пусть они рассматривают, потому что это здесь четко просматривается коррупционная составляющая ведомости абсолютно не регистрируется, закон нарушается. 214 статья абсолютно не, вы, не выполняется именно работниками. Мы сегодня были у начальника отдела полиции жовного районного отдела полиции Яненко. Юрия Михайловича были, задаем ему вопросы. Он плавает, он юлит, он ничего не, не может внятно объяснить, не может не дать ответа нормального. То есть, абсолютно полностью игнорирование законодательства. Зачем нам такая нужна полиция? Вот просто вопрос. Их надо гнать поганой метлой, всех разгонять, потому что от них только одни проблемы: одни проблемы и неприятности. Они э, не нужны нашему городу. То есть, если есть факты, уважаемые жители кривого рога. Если есть факты нарушений как раз этими этими сотрудниками полиции этими или другими сотрудниками полиции города Кривого Рога обращайтесь будем включаться помогать мы их в любом случае заставим работать на на благо народа Украины гунькова силь народная доверяя Кривориг